Я сижу у реки и на воду гляжу, не отвлечься мне нынче никак. От рассветов холодных, как цуцик, дрожу, от палящего солнца размяк. Если дождь, я промокнул, а снег, я замерз. Но при деле, и мне не зазорно. Я на воду смотрю, и мне не до слез. Здесь врага поджидаю упорно. Я пословице древней поверил и жду, как в ней сказано, сбудется точно. Уж не вспомнить, в каком я уселся году. Бдю, как цербер, и денно, и нощно. Я сидел, замерев, ожидая того, чьих останков хотел я дождаться. Но я сам одряхлел, поджидая его, и пришлось мне на небо подняться. Утро в степи. Морозец легкий щиплет щеки, кусты полыни в серебре, шурша, рождаясь эти строки, играет муза на домбре. Другие звуки неуместны, когда вокруг простор степной, лишь тихий-тихий отзвук песни летит, украшенный домброй, как будто пульс, стучащий ровно, домбры волшебный перебор откроет путь к свободе, словно от ветра рухнувший забор. И вдаль смотреть не уставая, под звуки сказочной домбры, в который раз я понимаю, как музы все-таки добры. Любовь зла. Уезжал, уплывал, улетал, чтобы образ твой в бозе почил, неизвестностью раны латал, неудобствами душу лечил. Я скрывался в больших городах, с темных крыш подвывал на луну, я терялся в арктических льдах, за китайскую прыгал стену, средь барханов в пустыне бродил, диким лосем бежал по лесам, в деревнях огород городил и по черным шагал полосам. Но смеялись мне вслед хомяки, стая галок стыдила с берез, плюнул тиною рак из реки и облаял задрипанный пес. А в промозглой далекой тайге повстречался мне бомж на пути. 40 лет он прожил на реке, смысл жизни пытался найти. На костре заварили чайку, ели рыбу и дикий чеснок. Я прилег у костра на боку и забылся, не чувствуя ног. Среди ночи, почувствовав взгляд, пробудился и вижу бомжа. Возвращайся, парнишка, назад, не потушишь душевный пожар. Ты послушай, парнишка, меня. 40 лет я бежал, как и ты, свое эго загнал, как коня, и стою у последней черты. От любви ни один не убег, будь ты нищий и будь ты богат. Ты запомни мой горький урок, возвращайся, парнишка, назад. Много в реках воды утекло, но та встреча в сознании свежа. И когда на душе нелегко, вспоминаю тайгу и бомжа.